Привет, это я, Ева, и сейчас я хочу для вас спеть, но сначала хочу предупредить нас, что я буду петь по-настоящему своим именем и голосом. Вы, наверное, все знаете песню «Прекрасная далека». Если вы ее знаете и заметите страфы в тексте немножко, то вы меня извините, но я на самом деле очень долго репетировала. У нас в школе было 100 талантов, и я для этого репетировала половину недели и целую неделю, несколько раз в день. Так что я думаю, меня страфа учит. Мы как раз выбрали тот закат у нас. И вот я решила вам спеть песню «Прекрасная далека». Так что не злитесь на меня, если я ошибусь в тексте. Но я немного волнуюсь. Но я думаю, у меня все получится, потому что я так долго репетирую. Ладно, начнем. Чего-то я заболталась. Слышу голос из прекрасного далека. Голос утренний серебряной росы. Слышу голос и манящая дорога. Кружит голову, как где-то карусель. Прекрасная где-то легко не быть жестоко. И быть конец только жесток не на а чистого истока всегда. Эй, далеко, прекрасно, далеко, я начинаю путь. Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в чудесные края. Слышу голос сразу строго, что сегодня для завтра сделал я. Прекрасная недалёка, не будь конь, это столько, не будь конь, это столько, но столько не будь, а чистого истоков. Прекрасная недалёка, а в прекрасной недалёка я начинаю путь. Я клянусь, что самый чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. На слышу голос и слышу назов скорее, по дороге, по которой нет следа. Прекрасно, недалеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко. Столько-нибудь от чистого истока, а в прекрасное далеко, в прекрасное далеко я начинаю путь. Мама, не выключай камеру, я хочу немного поболтать. Вот, как вы видите, я спел свой натуральный голос. И, по-моему, все правильно по тексту. То прекрасная далека, эта песня, она значит, что мы идем в будущее. Что я так считаю, не знаю ваше мнение, что будущее это вот эта песня открывается портал в будущее, и поэтому человек там и поет. Я сейчас немного ошибусь в речи, чтобы объяснить вам смысл. Короче,
Он пойдет, он, чтобы будущее не было к нему жестоко, поэтому и поется. Прекрасное далеко не будь, а не жестоко не будь, а не жестоко, жестоко не будь. Я чистого истока, это значит, что чистой душой подойду к этому будущее. Не зря там поется. Я чистого истока, что прекрасное далеко. То есть, чтобы будущее было для вас прекрасно, как это солнце, которое сейчас садит. Мы продвинемся в будущее. И все сможем. Ну ладно, нам пора прощаться. Всем пока. До скорых встреч!